Оборони Украины в Запорожской области умудрилась замараться в целой серии сепаратистских скандалов. Волга приезжает, их помещение. Медведчук хочет провести круглый стол. Их помещение. Мы сегодня с цивильным корпусом АЗОВ прибыли сегодня сюда, для того, чтобы пообщаться с этим руководством. Спросить, почему сепаратизм, а не территориальной обороны Украины. Да, основная цель провести встречу с главой ТСУ в Запорожской области Павлеем Игорем Владимировичем, насколько я знаю пообщаться, чтобы понять, да, какая их позиция э, относительно событий в стране, как минимум. Потому что декларируют они оборону, спряние обороны Украины, а ведут как раз антиукраинскую деятельность, приглашая вот таких вот персонажей типа Волги и э, украинского выбора. Сейчас мы зашли в кабинет, э, точнее в приемную, ждем самого Павлея, надеемся, что он в скором времени прибудет. Дай бог, позвонить. Очень интересная ситуация складывается с тем, что он, похоже, отсутствует на работе. Это раз. И да, второе, что тут, оказывается, каждый кабинет чуть ли не в аренде. То есть конференц-зал это оказывается какая-то товариство скала или еще что-то. То есть, ну, Кащеева, смерть.